Вітаю, ви на каналі TV. Це окрема думка. Наш гість сьогодні Олег Устенко з економістом, виконавчим директором міжнародного фонду Блейзера. Ми будемо говорити про економічний стан речей в на сході країни в Україні? Ну і ясна річ, ми будемо говорити про санкції, які ми очікували від європейського союзу, але чи не обернуться ці санкції проти Російської Федерації, проти нас самих. Який ваш прогноз? Я думаю, что всегда, когда делаются, вводятся санкции экономические, то страны, которые работают с страной против, которые вводятся санкции, конечно, должны будут пострадать тоже. В случае с Украиной, действительно, Россия была важным торговым партнером Украины. Фактически 12,5% нашего ВВП по результатам прошлого года зависело от Российской Федерации. То есть 12,5 гривен из каждых 100 гривен, которые мы This получали с вами и оплачивались в свое время Российской Федерацией. Очевидно, что э, ситуация начала резко ухудшаться еще и, кстати сказать, и в прошлом году, э, когда вводились так называемые нетарифные ограничения на пути продвижения наших товаров на территорию России. Это стало просто абсолютно массовым явлением сейчас. И без введения санкций бы со стороны России для Украины мы бы все равно э, фактически теряли бы по нашему, по нашему экспорту в Россию поэтому по большому счету говоря это было абсолютно ожидаемое. но проблема Украины состоит в том, что э, легко сказать, что можно попытаться диверсифицировать э, наш экспорт, но в реальности в краткосрочной перспективе это сделать крайне сложно. это легко сделать, скажем, если речь идет по поводу зерна, но что делать, если речь идет по поводу машиностроения или что мы можем сделать, если э, какую стратегию можем избрать в плане диверсификации, если речь идет по поводу э, тех же продуктов питания. мы в состоянии их продавать, например, на территории Европейского союза. То есть здесь есть масса нерешённых вопросов, но тоже совершенно правда состоит в том, что э, для до украинцев, для украинского бизнеса сейчас вопросы, связанные э с возможностью продавать дальше свою продукцию. Это вопросы, связанные, в общем-то, с выживанием бизнеса как такового. Если не найти рынка сбыта для продукции, то очевидно, надо закрыть бизнес. Ну это означает, что деякие галузи можуть взагалі піти з України, померти. Машинобудування, отيكي

ну, я думаю, что как раз у машиностроения перспективы вот в, такой, в той системе координат, которая была раньше, они крайне негативные. Почему? Потому что, если посмотреть, то 75% машиностроительного экспорта реализовывалось на территории Российской Федерации. Тепловозы, вагоны и станки и оборудование. Никто не задавал себе вопроса, почему так? Почему треть четвертых продается на территории России, но не продается, скажем, на территории Европейского Союза или в Латинской Америке? Бизнес прагматичен. И если россияне не хотели покупать нашу или покупали активно нашу машиностроительную продукцию раньше, а сейчас отказываются от нее, мы могли бы прийти к, таком, к такой же ситуации раньше. Почему? Потому что если продукция не конкурентоспособная на мировом рынке, если продукцию сложно диверсифицировать, вот эти товарные потоки, никто не задавал себе вопрос по поводу того, что возможно какой-то временной промежуток, через какое-то определенное время, промежуток, россияне просто откажутся от покупки нашей машиностроительной продукции, поэтому э, там нелегко нелегко так все это решить. Но это тоже правда, что от машиностроительной продукции, то что называется продукция э, с высоким уровнем добавленной стоимости, ее надо пытаться Ліба гдіте реалізовувати і м'які ринки збита, либо закривати свої підприємства. Ну а давайте щодо таких перспективних проектів торгово-економічних трендів, якщо хочете, от найближчі найближчі кілька років на чому зможуть заробити українці. Я думаю, что на чем мы точно сможем зарабатывать, это на рынке сельскохозяйственной продукции. Я думаю, что подписание соглашения о зоне свободной торговли с Европейским Союзом дает возможности нам легче, быстрее, с меньшими барьерами реализовывать свою продукцию на территории Европейского Союза. Более того, идет такой глобальный, глобальный диспут, связанный с тем, что необходимо обеспечивать мировую продовольственную безопасность. С этой точки зрения Украина может быть представлена на мировых рынках со своей сельскохозпродукцией. Есть неплохие перспективы у украинского дальнейшей пищевой промышленности, то есть то, что перерабатывает сельскохозяйственную продукцию. Есть неплохие перспективы, я понимаю, у легкой промышленности Украины. Есть неплохие перспективы, по большому счету говоря, у машиностроения. Но не того машиностроения старого советского, которое было раньше. А есть перспективы, связанные с тем, что если будет меняться качество инвестиционного климата в стране, то возможно перемещение части производства с восточных границ Западной Европы к нам на территорию. Аналогичные этапы в развитии были в той же Венгрии, в той же Словакии, в свое время в mm -hmm. Польше. Посмотрите на структуру, ä, как поменялась экономика, в том числе и машиностроение, куда реализуется продукция в той же Польше. Основной ä, торговый партнер для поляков с точки зрения, ä, кто покупает машиностроительную продукцию, сейчас это предприятие Германии. Ну, а перед новою українською владою буде проблема вибору все ж таки Мытный союз, а босс с Евросоюзом. Все лишается? Так, Нет, вопрос? я вообще-то в реальности я не думаю, что этот выбор вообще еще можно актуализировать. То есть, угу. насколько я понимаю логику процесса, мы подписали соглашение об ассоциации и, и политическую часть, и соглашение о зоне свободной торговли. Коль уже оно подписано, более того, оно ратифицировано частью стран Европейского союза, например, странами Балтии. Как-то совершенно странно ожидать, что Украина может поменять свою точку зрения и может не ратифицировать это соглашение в Украинской Верховной Раде. То есть общая логика ожидания, по крайней мере, в мировом экономическом сообществе состоит в том, что Украина подпишет, и, и не подпишет, а ратифицирует это соглашение. С другой стороны, я хотел бы обратить внимание на то, что э, Украина может иметь массу договоров о свободной торговле. То есть мир не заканчивается Европой, мы можем иметь договор о свободной торговли С Канадой можем иметь Чили, можем и с Израилем, с, там, с кем угодно. Примеров масса тому в мировой практике. Израиль имеет несколько десятков договоров о зоне свободной торговли. Турция имеет несколько десятков. Чили имеет тоже несколько десятков подобного рода договоров. Да и сам Европейский Союз имеет большое количество подобного рода договоров. Вопрос состоит в том, что если у тебя есть соглашение о зоне свободной торговли, ты не можешь идти, например, в таможенный союз. Это вот это уже противоречит логике. Но ты можешь иметь соглашение о зоне свободной торговли с таможенным союзом вступить в него ты не можешь, но соглашение ты можешь иметь. Поэтому я думаю, что в конце концов надо искать какие-то такие балансы в мировой экономике и очень четко себе представлять, что страны, которые как Украина открыты к мировой экономике, а мы открыты, половину нашего ВВП мы получаем за счет экспорта товаров, нам надо пытаться максимум диверсифицировать наши товарные потоки. От государства зависит минимум в данном случае. То, что я бы ожидал от государства, это создание нормального. Условий для ведения бизнеса в стране. А нормальный бизнес, климат это, это то, что важно. И чем меньше государство будет вмешиваться в деятельность частного бизнеса, тем будет лучше. Я не говорю о вот таком, например, э, крайности, которую использует Новая Зеландия, когда э, не просто государство не вмешивается в бизнес, но и часть государственных чиновников является иностранцами. Наверное, Украина, по крайней мере, сейчас в этой системе координат вряд ли на это пойдет. Но какой-то разумный баланс, как, например, те же страны Латинской Америки, Украина может попытаться найти. Пример хороший Чили, неплохой пример в свое время был Бразилия. То есть хороший пример Турция, тоже в данном случае. Я не могу не запытаться про курс валютный, что будет до конца с курсом доллара, то и я думаю, что на курс влияет целый ряд факторов сейчас. С одной стороны надо понимать, что у нас идет резкое снижение экспорта. С позитивной точки зрения, она не утешительная для населения, но с позитивной точки зрения, с точки зрения, если мы рассматриваем курсовую политику, происходит более резкое снижение импорта. Это значит, мы меньше с вами покупаем импортных товаров, но с точки зрения торгового баланса mm -hmm. ситуация неплохая. Но в любом случае экспорт снижается. Второй фактор, который влияет на курс, это наши отмельчавшие резервы. Резервы находятся на уровне 16 миллиардов долларов. Это тоже влияет на курс. Достаточно сильно влияет на курс, получим мы новый транш от Международного валютного фонда или не получим. Я думаю, что есть масса признаков того, что мы, ее получ что мы его И получим. Я, на, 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 на я думаю, что любой приток дополнительных денег в страну, кстати, сказать, МВФ это очень специфическая организация. Не забывайте, что большая часть международных программ зависит от того, есть у нас сотрудничество с Международным валютным фондом или нет. Те же деньги, которые мы получаем от правительства Соединенных Штатов Америки, от Министерства финансов, гарантии на 2 миллиарда долларов, они зависят от того, есть программа с МВФ или нет. Программа с Европейским банком реконструкции и развития зависит от того, есть МВФ или нет. Программа сотрудничества с Мировым банком тоже зависит от того, есть МВФ или нет нету. Любой приток дополнительной валюты, который может быть в страну, он позитивно будет влиять на курс. То есть гривна может укрепляться. С другой стороны, есть целый ряд иррациональных факторов. Иррациональным фактором является частично заявление, которое иногда непродуманно делает Национальный банк Украины. Часть политиков, которые в Украине делают заявления. Например, для меня было странно услышать заявление главы Национального банка по поводу того, что курс не дойдет в отметку 15-20. Такого рода заявления но ну, просто непростительный для главы Нацбанка или для любого центра банка страны. То есть что это означает, что он может дойти до отметки 14,5? Это фактор, который явно негативно и рациональный фактор. Я понимаю, что она совершенно другое имела в виду, и у, у нее четко спрашивали вопрос у 15-20, mm -hmm. но это иррациональный фактор, который точно не добавляет стабильности. Точно не добавляет стабильности валюты э, ситуация на юго-востоке страны до тех пор, пока не произойдет деэскалация конфликта экономические агенты, в том числе население, будут вести вот такую э, тактику, связанную с тем, что все-таки лучше э, выходить из гривневых позиций, входить в валютные позиции. Ну, а взагали, когда вы про, про экономическую катастрофу на сходе Украины, у вас на какие Межи, Я думаю, что речь идет о миллиардных э, потерях, которые мы имеем на юго-востоке uh -huh. страны. Разрушен целый ряд инфраструктурных объектов, разрушены э, части предприятий, э, тысячи людей остались без крова над головой. Э, выпутаться из этой проблемы нам самим будет крайне сложно. И с этой точки зрения нам необходимо было бы посмотреть, а каким образом можно будет возрождать экономику Юго-Востока. Я уже не говорю по поводу того, что а, сами по себе экономические проблемы, они идут еще целым рядом социальных проблем. А, то есть можно себе представить, когда у вас остановилось предприятие, особенно например, градообразующие предприятия, если их не удастся запустить, либо потому что они разрушены, либо потому что их продукцию некуда дальше сбывать, и их просто объективно надо будет временно приостанавливать деятельность, по крайней мере, владельцам этих предприятий. Это социальная проблема, увеличение безработицы и так далее. С этой точки зрения еще более актуализируются вопросы, связанные с улучшением качества бизнес-климата, по крайней мере, в этом регионе. Возможно, надо будет идти на совершенно какие-то нестандартные решения. Я не говорю сделать из юго-востока своеобразный офшор, но какую-то своеобразную зону такого специального экономического развития или специального экономического режима, возможно, надо будет делать. Каждый, кто, например, вкладывается на Юго-Восток, я имею в виду инвестор, должен знать, что на протяжении года, полутора, двух лет, какой угодно фиксированный срок времени, либо не платит налоги, либо платит налоги минимальные по сравнению со всей остальной Украиной. Для того, чтобы нагнать туда капитал, надо дать возможности убрать не просто экономическую проблему, ведь сама по себе экономическая проблема не существует, она идет вместе с социальной проблемой. для того, щоб обрати туди можливість якихось таких негативних соціальних сплесків, які вісьмо вероятне, вот на фоні mm -hmm. розрушеного хазяїнта. Ну, коли коли в своїй програмній промові президент каже про створення додаткових нових робочих місць на сході, про про яку галузь може йти, mm -hmm. я думаю, що річ може ті про все, що угодно От деревообробки, наприклад, mm -hmm. мебельне промисловості, полиграфической промышленности, до вот этих традиционных отраслей, химической промышленности, которая там есть. Металлургия, кстати сказать, тоже, она что имеет перспективы. Другой вопрос, что металлургия показывает, вот специализация страны на металлургии показывает, а действительно металлургия занимает весомую долю в нашем экспорте и вообще в нашем ВВП. Она показывает просто нашу недостаточную развитость но это ресурсно-ориентированная экономика но тем не менее это тоже тот сектор экономики который может развиваться но тоже правда что необходимо проводить техническое переоснащение этих отраслей очевидно что там плавить мартеновским способом как это делается на части предприятий ну это не просто глупо даже не прошлый век а позапрошлый век то есть там есть масса своих вопросов но но ты не можешь решить эти вопросы без того, в отдельно взятом регионе без того, щоб системно не в економіці України, в України. Це тоже называется державными реформами. І, правда, это то, что. Коли назив... мы говорим про втрату п'яти місяців, останніх місяців, коли власне Україна отримала легітимну владу. Чи зможе Україна надолужить цей час, чи встигне Україна, хоча б, принаймні, до кінця року, встановити певний баланс? Ну, я думаю, что до конца года это будет крайне сложно сделать, потому что большая часть реформ она длительная. С другой стороны, тоже правда, что Украина исчерпала вот эту возможность. проведения каких-то таких э, длинных долгих реформ шаг за шагом нет в Украине нужны как раз высокоскоростные реформы э, та же борьба с коррупцией э, реформа государственного управления страны но что толку да правительство например урезает количество э, бюрократов Национальный банк э, срезает количество сотрудников э, это это правильно надо сократить, насколько возможно, места в государственном секторе должны быть сокращены. Это крайне болезненно для всех, но это то, что надо сделать. Если вы посмотрите Грецию, то фактически в государственном секторе не просто уволили всех пенсионеров во время того, когда Греция входила в свое падающее пике, но возможность по наращиванию трудовых ресурсов в госсекторе была такой, что на 10 уволенных пенсионеров можно было взять одного нового сотрудника. Относится ко всем, врачам, учителям, науки государственным бюрократам это надо было сделать но с точки зрения государственных бюрократов мне кажется, это не совсем правильная реформа. Их не просто надо сократить, надо сделать реформу глобальную, государственного управления. Надо сделать... Есть мировой опыт, который дает возможность проведения высокоскоростных реформ. Возьмите опыт Швеции, например, по проведению так называемой регуляторной гильотины, угу. когда отсекается огромное количество законодательного поля, фактически чистится то, что считается недружеским бизнесом, оно просто одномоментно отсекается. Есть хороший пример реформы государственного управления в Канаде, которая, кстати сказать, проводила, для них основным мотиватором проведения этой реформы было немедленное сокращение дефицита государственного бюджета. У них речь шла о 4% ВВП дефицита госбюджета. Представьте себе, что у нас уровень порядка 10% ВВП. Параллельно должны идти реформы другие. Например, тот же НАК нефтегаз. Его необходимо реформировать. Но шутка ли, кстати сказать, НАК нефтегаз до сих пор остается таким, таким важным фактором, который давит это девальвационное давление на курс. Вот эта рекапитализация, которая прошла сейчас НАК нефтегаза. Ну, про реформу да, говорить, принаймні, вже 20, 20 с лишним років, а власне никакой реформы. Ну, по большому счету, говоря про любые реформы в Украине, говорят, 20 с лишним лет. Если вы посмотрите... Посмотрите рейтинги, которые были у Украины. Например, Transparency International, индекс коррупции. Посмотрите, мы находимся всегда в четвертом квантале То есть мы всегда находимся в последних 25% стран по уровню коррупции. Больше и меньше, но все время здесь, в конце. Если вы посмотрите уровень тенизации украинской экономики, известные исследования Шнайдера, организации экономического сотрудничества и развития. 50% плюс-минус это было на протяжении с 1994 -го года, уровень теневого сектора mm -hmm. экономики. Посмотрите на мирового банка Doing Business Report легкое сведение бизнеса. Мы, как были во второй сотне, так мы остаемся во второй сотне. Да, мы там меняемся плюс-минус 5%. you 10 позицій, але принципіальна ніяких ну, змінень не відбувається. А давайте зазирнемо до нашого найближчого сусіда. От Росія минулого тижня висміяли Путіна з його рішенням заборонити продукти харчування європейського виробництва. Ну а власне сьогодні Європа вже підраховує збитки, і європейський союз обіцяє компенсувати країнам, які будуть втрачати від рішення президента і від рішення Кремля. Як це може позначитися власне на російській і на європейській економіці? Те, що відбувається така Вина санкций. Ну, война санкций определенно отразится на темпах экономического роста. Европа не так себя хорошо чувствовала в последнее время. Дополнительные санкции, которые они вводят, и они понимают это, они вводят, они тормозят больше свой экономический рост. Больше денег надо будет тратить на то, чтобы поддержать своих производителей. Другой вопрос, что и Российская Федерация не в выигрыше находится. Отток капитала, который идет в Россию, он колоссальный. За первую неделю первого ступеня санкций отток капитала был порядка 60 миллиардов долларов. 60-65, по крайней мере, так просил и фондовый рынок. Несколько миллиардов Центробанк России вбрасывал на поддержание курса рубля. Рубль все равно девальвировал. Теперешний курс рубля к доллару это 36. То есть с отметки 31 он спустился до отметки 36. Угу. Практически 20% девальвация произошла рубля. В экономику не инвестируют. Из нее идет откачка денег до конца года, по прогнозам Центробанка России, они откачают из экономики минимум 100 миллиардов долларов. Другие независимые оценки говорят по поводу того, что российская экономика лишится 200 миллиардов. 200 я сказал 100 миллиардов 100 миллиардов там и порядка независимая оценка до 200 миллиардов то есть для экономики России это колоссальный удар. Экономика 2 триллиона долларов ток может составить 10 процентов темпы экономического роста замедляются, но не проблема в том, что вернее, проблема и в том, что они замедляются в этом году. По различным оценкам, например, наш собственный прогноз, который мы ставим в Международном фонде Блейзера, на этот год на российскую экономику, это либо ну рост, либо вообще падение. Прогноз, который по ним выставил Международный валютный фонд, 0,2% роста. Я вас верну вообще в начало этого года. В начале этого года речь шла о том, что российская экономика может вырасти на 2-2,5%. Более того, этот этап восстановления российской экономики, который должен был бы начаться в 15-16 годах, он явно будет отсрочен. Почему? Mm -hmm. Потому что, когда к тебе в страну не заходят инвестиции, у тебя не закладываются основы будущего экономического роста. Для них это тоже колоссальная проблема. То есть, страдают все. Но тут тоже надо понимать, что э, если европейцы страдают, и это разбито между всеми участниками Европейского союза, скажем, Соединенными Штатами Америки, Япония, которая вводила санкции, Канада, э, то их суммарный объем может превышать потерь. Может превышать тот объем потерь, который будет в России. Но представьте себе, что здесь это разбито на 35 стран, а здесь в России это просто одна страна, которая терпит э, подобного рода. Убытки. Поэтому сказать по поводу того, как, например, сейчас в эйфории говорят часть товаропроизводителей России, что это дает возможность восстановить нашу экономику, это просто миф. Этот миф, который пользовался и все время жил в России еще в момент, с момента вступления в ВТО. Я вспоминаю разговоры, которые были в Москве перед, в 2000-2001 год перед вступлением в ВТО, когда говорили по поводу того, что надо дать обязательно такое есть понятие в рамках ВТО. Называется Infant индустрий статус зарождающейся индустрии. Статус зарождающейся индустрии. То автомобилестроители хотели получить, то металлурги хотели получить этот статус. Ну и что это дало? Это дает возможность реально э, развить свою экономику только в том случае, если у тебя созданы нормальные бизнес-условия для ведения экономики, когда государство не очень вмешивается, когда легко получить лицензию там, на строительство, или когда у тебя, например, нормально развитая инфраструктура, когда уровень коррупции небольшой, и при всем при этом у тебя существует верховенство права. Мы можем сказать «да» на вот эти вопросы в России? Нет. Но, кстати сказать, мы не можем сказать и «да» на то, что это решенные вопросы в Украине. Поэтому повестка дня, которая есть в Украине, она не может быть растянута не просто на десятилетия, как это было раньше, а повестка дня, которая есть в Украине, она может быть растянута максимум на несколько месяцев. За несколько месяцев мы должны решить серьезные вопросы, связанные с тем, чтобы, а, обеспечить верховенство права. Более того, ни один инвестор не идет в экономику, если он не видит для себя важного понятия. Называется law and order, закон и порядок. Он хочет это видеть. Для него вопросы снижения резкой адміністративні бар'єри для ведення бізнесу і для нього питання, а, связанные з корупцією це колосальні вопроси. Без розрешення этих вопросов в Україні сказати, що наша економіка сделає прорив, я б не став говорити. Олег Остенко, економіст, виконавчий директор міжнародного фонду Блейзера, сьогодні висловив свою окрему думку. Я дякую за те, що ви знайшли час. Я дякую Вам нашим спасибо. глядачам за довіру. Ми зустрінемося завтра. Тіше, подійно, все житиметься добре.